Далеко не везде, но очень во многих странах Европейского Союза, отправившись в путешествие по железной дороге, граждане из республик бывшего Советского Союза и в первую очередь из России не услышат привычного стука колес. Почему так происходит? Означает ли данный факт, что в Европе строят железнодорожные пути лучше, чем на просторах необъятного Отечества? Попробуем разобраться в данном вопросе. Итак, почему же в Европе колеса железнодорожных составов чаще всего не издают характерного стука во время движения поезда, как это происходит на подавляющем большинстве путей в России и шире, в странах бывшего Советского Союза? На самом деле коварная загадка достаточно проста. Все дело в разных технологиях укладки железнодорожных рельс. Хуже ли от этого железные дороги в России? Нет, не хуже. Они просто другие в силу объективных причин и требований. Главной причиной являются, конечно же, особенности климата. Дело в том, что в умеренных широтах железная дорога постоянно подвергается перепадам температур. Летом слишком жарко, зимой слишком холодно, а в межсезонье одна погода может резко сменяться другой. В таких непростых условиях под действием внешних факторов рельса может деформироваться из-за постоянных сужений и расширений металла, что сделает ее непригодной для движения железнодорожных составов. Для того, чтобы этого не происходило, рельсы укладывают таким образом, чтобы между ними оставался небольшой зазор, который так и называется термозазор. Такой способ укладки рельс называется звеньевым. Характерный стук колес появляется как раз в момент наезда на термозазор. Так часто стучат составы по причине того, что в большинстве случаев длина одного рельсового звена составляет 25 метров. Во многих странах Европы климат значительно мягче, а потому риск деформации рельс из-за сужения расширения под действием жары и холода сведен к астрономическому минимуму. Это позволяет использовать не звеньевую технологию укладки с формированием термозазора, а сварную технологию, когда несколько 25-метровых рельс свариваются в монолитную конструкцию длиной в несколько сотен метров, вплоть до 800 метров. Благодаря этому характерный романтический стук железнодорожных колес исчезает. Среди железнодорожников такие пути называют бархатными. Есть они и в России. Строили такие еще с советских времен там, где позволяли условия. Например, бархатными дорогами являются Красноярская и Южноуральская. Если понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.